Добрый день! Сегодня я вместе с вами хотела бы рассмотреть, да и протестировать вот такой вот маленький калькулятор. Экранчик у него вот всего на 8 символов, на 8 цифр. Да, вот тут же указано на упаковке, что он сам выключается через определенный промежуток времени. Да, на обратной стороне упаковки есть такая вот табличка, я считаю, очень удобная и полезная, где указано, показано наглядно. Как очень быстро и легко без затрат сил, времени и своих нервов, да, выполнить различные математические такие вот операции. Да, давайте вместе с вами откроем и посмотрим, что там внутри. Да, вот такой вот угу, у нас калькулятор. Я бы сказала, такой вариа вариант дорожный, карманный для студентов или для людей, которые постоянно находятся в движении, да, в пути. А, вот, давайте проверим, работает он или не работает. так. Работает. А, вот, кнопочки, кнопочки у нас резиновые, такие матовые, шершавые, да, не скользящие. Хотела бы, как всегда, проверить, да, качество Именно этой вот краске, как на пропечатанные все символы и цифры, как я вот не стараюсь царапать, не стирается. Это меня очень-очень радует. Вот такой вот калькулятор, да, ложится хорошо в руку, да, компактный, удобный. В принципе, здесь ничего лишнего изумного нету. Основные операции, да, извлечь корень, процентаж сложить, умножить, поделить, отнять. Вот так вот, да, вот такой вот он. У нас, в принципе, ничего плохого не могу сказать, да, мне все нравится. Всего хорошего.